Добрый день, уважаемые коллеги, партнеры и инвесторы. В этом видео мы расскажем вам о визите наших партнеров из Motorized System в лабораторию СовЭлМаш. В ходе этого визита нам предоставили опытную партию тяговых асинхронных двигателей DA100S от Виктора Арестова для проведения специальных тестов и снятия характеристик. По результатам тестов в лаборатории будет выбран оптимальный и наиболее эффективный вариант компоновки двигателя. Соответственно, он и пойдет в серийное производство. В дальнейшем каждый желающий сможет приобрести себе двигатель DA100S, построенный на основе технологии «Славянка». Все характеристики, представленные в этом видео, являются предварительными. После поступления двигателя в серийное производство мы сможем предоставить конечный вариант. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайк и нажимайте на колокольчик. Не забудьте вступить в группу ВКонтакте и зарегистрироваться в личном кабинете официального сайта проекта «Двигатели Дуюнова». А еще будем вам очень признательны, если вы сделаете репост этого видео. Это очень сильно поможет в развитии проекта. С вами был Александр Сударев, спасибо за просмотр и до новых встреч.